Доброе утро, друзья и уважаемые подписчики канала о пошуках пригод. Сегодня 28 декабря. Вот такая вот у нас погода. Коп временно на паузе. Ну, после Нового года попробую пробраться где-то в лес. Ну, а пока вот так. Решил снять для вас обзорное видео по находкам за год. Не знаю насколько вам будет интересно, но надеюсь, что понравится видео это вы увидите уже после Нового года. Поэтому хочу поздравить вас с наступившим. Всего вам самого хорошего, мирного неба, здоровья. Ну и поддерживайте мой канал, подписывайтесь, делитесь с друзьями, ставьте лайки. Все снимаю для вас, стараюсь, чтобы было интересно. Вот такая вот у нас сейчас природа, вот такая вот погода. Ну, в общем, Встретимся на копе. До скорых встреч, ребят. Наши находки. Как говорится, не густо, но и не пусто. Порадовала серебрушка. Жаль, конечно, что соперник подкачал. Вот наши находки. Крестик копейка николаевская, пломба, ладанка серебряная, канина. Ну, не густо, но ну и не пу. Видите? Очень мне понравился крестик. 20 копеек серебряные. Было много мелкой канины. Обломки крестиков жалко. Если бы были целые, было бы веселее и интереснее. Ну, в общем, находок много. Мне, так, мне такой коп нравится. Комрада тут 20 сулик попался. 24 серебряный. Ну, в основном все советы. Хотя скоро будем радоваться и этому. Мои находки порадовал наперсток серебряный. Вот такие вот, вот такие вот реалии нынешнего порадовала. Серебрушка. 10 копеек 1900 года. Крестик, ладанка не показывал вам вот эту сломанную конину, а так, в принципе, все показывал. Есть и цари, и советы. Находки классные. Нет. Оценивать я их не буду. Ну, порадовала сережка серебряная, белончик 10 копеек. Ключ мы нашли, сундук нет. Ну, надеюсь, найдем в следующий раз. Подложил. Давайте еще посмотрим. Были и советы, и царские монеты, и крестик, к сожалению, в Кабарнице в самой он сломался. Ну, как есть, так есть. Вот такие сегодня у нас были находки. Хорошо провели время за любимым делом. Вот наши находки. Почти всех я их вам показывал, кроме вот этой подковы. Подковы целые я забираю, не оставляю огорчила вот эта вот разорванная пряга. Ну, имеем то, что имеем. Вот такие наши находки, друзья. Такие находки у нас сегодня с вами были. Порадовала половина серебряной монеты. Крестик. Классный замок. Я обязательно его почищу и вставлю вам его Хоть он и сломанный, но там какие-то надписи на нем есть. Находка интересная. Порадовало и десюлик серебряный. И советики тоже нормальные находки. Ну, но, конечно, сегодняшний день сделал Екатерининский пятак. Вот это, блин, шикарная находка. Извиняюсь, если ветер друзья, дует, но никуда от него не скажешь. Наши вот такая пряга нам попалась советская, несколько царских монет, билончик, билончик ранее советский, вот этот какой-то игровой жетон. Ну в общем не жирно, но тем не менее по нынешним временам я думаю это реалии копа. Имеем то, что в нашем деле сейчас хочешь что-то найти, залазь в дебри. Смотрите, друзья, смотрите, смотрите, смотрите. Вот это, да. Блин, друзья. 50 копеек. Один полтинник. Молотобоец. 1924 год. Вот это находка, друзья. Вот вам и битые. Порадовало кольцо. Пробы я потом почитаю, вам скажу. Канина, монеты. Двушка в хорошем сохране. От этой находки ойкнуло сердце. Ну не знаю, наверное, вряд ли. Но тем не менее, находки есть. Сегодняшний результат. Три Николаевских копейки. Жаль, сломанный крестик и пуговицы. Что здесь есть? Друзья, друзья. Ви це бачите? Ви це бачите? Друзі. Друзі. Вони аж руки затремтіли. Ну, дивіться, от стільки ми знайшли з вами всього. Щось я вам показував, щось ні. 10 гривень приємні знахідки. Коли знайшов цю сергу, одразу думав срібло, обрадувався, Зрадів, точніше. Ну але... Ні. Отака гора шмурдяка. Благо тут є мусорний контейнер. Весь цей шмурдяк я викинув. А хотілося б всіх, хто тут відпочиває, попросити не кидати ці пробки. Нам досталася дуже гарна природа, але ми, ми зовсім про неї не дбаємо. Це дуже прикро. Ну а так взагалі, друзі, приємний коп. находки я разложил порадовал серебряный крестик двушки александровские вот это вот подвесочка какая-то интересная огорчил вот, вот этот крестик сломанный вот это что за вещь я так и не знаю может вы подскажете может где-то в гугле поищу ну, такие друзья находки вот они наши сегодняшние находки все я их вам показывал Сделал сегодня мой коп вот этот полтинник 24 -го года шикарная находка пару билонов двушка 24 -го, пуговица интересная вот эта вот вещь не знаю как пока выйдет видео постараюсь все о ней узнать и видео вам приложить Нафитки я уже разложил сегодня их было довольно богато были дуже очень и евро и наши монеты І біжутерія, і срібло. Хочу закінчити відео таким шикарним. Знахідки я розложив. Ось вони всі, я їх майже всі вам показував. Дуже мені сподобався цей хрестик. Ціленький, гарненький, з молитвами. Ну, оця штука якась не цікава. Ну, вряд ли срібло, але щось було цікаве. Монети. Ті, що нам з вами попалися, і Ніколай. А это, может быть, или Елизавета, или Катерина. Попробую ее трохи вычистить, вам покажу. Хочу вам их показать еще раз. Вот смотрите, такая пряжка. Вот это вот медная какая-то монета была. Двушка советская. Эту монету рассмотрел я получше. Друзья, это не 3 копейки, это пятак. Но, к сожалению, ушатанный. Порадовал белончик. Ну, не густо, но по нынешним временам лучше, чем ничего. Разложил наши сегодняшние находки. Я их вам показывал. Вот они сегодняшние наши находки. Очень порадовали пол копейки 1928 года. Белончик царский, жаль, затертый. Пятачок. Вот царское серебро. Жаль, сломанное. Но тем не менее, находки есть. Это приятно. Ходили мы с вами не зря. Зробила мой сегодняшний коп. Вот эта каблучка. Я больше чем уверен, что она золота. И вот все монеты, что мы с вами сегодня выкопали. Такие чудовые находки. Я дуже сегодня, сегодня задоволен. Находки я уже разложил. Находки, я считаю, бомбезные. Особенно вот этот полтос Николаевский. Это вообще жир. Я очень доволен сегодняшним копом. Плюс крестик. Тоже серебро, вещь классная. Вот это я не знаю, что. Возможно, часть от зажигалки. Может, вы напишите, подскажете. Но никаких клеем. Ничего тут на ней нету. Ну, штука, видно, старенькая или латунная или медная канина советы трешка николаевская приятная находка вот наши находки все я их вам показывал особенно меня порадовал белончик ну и царьки двушка 24 классная ну все что находишь все для того кто нашел все классное доеду до конца пешком где-то еще около километра придется идти по лесу. Что могу сказать? Умели наши предки находить места для жилья. Смотрите, тут вот такое чудесное лесное озеро. Там вот на подъемчик, а там по буграм стояли хутора. Места просто сказочные, друзья. возьмем пин, поищем. Где наш сигнал, друзья? Где наш сигнал? Ух ты! Вы видите? Цвет правильный, друзья. Еще и гурт интересный. Друзья, друзья, наш боязно в руки его брать. Ух ты, друзья, Блин, это жир. Это жир. Друзья. 50 копеек. Находки наши. Но цепочка очень-очень похожа на серебро. Ну, проверю, когда выйдет видео, узнаем точно. Серебро, не серебро. Были монеты. Даже 5 злотых попалось. Наши 10 гривенные. Классные, крупные. Смотрите, вот такое количество монет. Вот такое количество сопутки. Какая-то интересная она, скорее всего, ложка была. Белончик, копейка, пятачок. Вот пол монеты эти я вам не стал показывать. Ну, в общем, довольно-таки неплохо. По нынешним временам так особенно. Находки я разложил. Все практически, да все я вам их показывал. Порадовало вот это вот серебро. Жаль. Ломаная. Если кто-то знает, напишите, что за монета. Я попробую в интернете поискать. Может кто-то из вас знает. Буду рад почитать. Попалось нам с вами три копейки ранних советов. Три по копейке, две двушки. Такое вот колечко. Вот какое-то было интересное изделие. В общем, находки были. Как по нынешним временам, Думаю, довольно-таки неплохо. Вот это сегодня все, что нам с вами попалось. Опять это птичка, канина, пуговицы. Ну, как бы находок немного, но имеем то, что имеем. Ну и дед Хабар, как всегда, подшутил, нарвался я на место. Все усеяно вот такими вот шиферными глазами. Пока шел в машине, находок больше не было. Я все сегодняшние разложил. Интрига была вот эта, но я поразглядывал ее, Вы проб нету. Скорее всего, что бижутерия. Очень порадовало серебряное кольцо с пробами. Вот это действительно приятная находка. Ну, такое вот количество различных монет как советы, так и украинские. 10 гривен очень порадовали в конце. Такие две вилки, ложки. Вот какая-то жбонь. Ну, в общем, что, все, что есть, все вам показал. За это время вот нашли столько разных находок. Пятачок советский, 5 гривен, 3 десюлика, 50 копеек, 25. Ну, в общем, Находки. где наш сигнал в руке ух ты ребята вы смотрите смотрите какая красотища нам с вами опять попалась все их вам показывал попалась нам трешка николаевская двушка александра первого двушка николаевская вот такая вот канина вот такой вот катан интересный вот такой ключик но сегодня нам с вами попалась трошка николаевского формата двушка ранее советские 5 копеек 3 копеечки 15 канинка такая вот прихватка скорее всего от самовара но находки есть я считаю что если пару медяков есть уже копал не зря вот наши находки перепашка таки творит чудеса Дед открыл портал. портал, Извините, заговариваюсь. Два билона. Один билон по нынешним временам это жир. У нас два. Два крестика. Царская медь. Очень меня порадовала вот эта, не знаю, полушка, не полушка елизаветинская. Хорошая монетка. Конечно, сохран не очень, но монета старая, она есть, и это радует. Вот какой-то осколочек. Но это вроде как на мину не похож. Может что-то по-старине, не знаю. Патина правильная. Вот какая-то интересная штучка тоже. Не знаю, что это. Ну, в общем, находок было много. Практически все сигналы показывал, за исключением вот было много таких вот оплавочков разных. Занято нехорошо, но показывать я вам их не стал. Очень много на этом поле керамики. И вот наши с вами находки за сегодня. Блин, очень-очень-очень я рад. Давно была у меня мечта поднять кайровские крестики. И сегодня их мне выпало сразу несколько. Причем как целые, так и к сожалению сломанные. Но, в любом случае находки не выбирают. А мечты, если очень захотеть, сбывают. Из царских находок на, на кресте, хотя может ранний советский. По монетам, все вам показывал. Двушка 24, 24 -го года. Извините, заговариваюсь замерз. 20 копеек 31, 50 копеек 68 в конце попалось два золота в партии. Вот эта вот непонятная находка. Может, почуще что-то увижу. А может, вы знаете, подскажите. Крестик порадовал серебряный. Но ну, вот штучка по КР. К сожалению, не знаю, что это. И жаль, что сломано. Находки все я разложил. С последней хороших не было. Была вот такая вот еще пуля. Ну, не стал я включаться, вам ее показывать порадовала одна четвертая Николая I. От этой находки сразу сердце немножко сжалось, но форма, да и думал, думалось голд, а оказалась какая-то жбонь. Ну, видите, как бы не густо, но и не пусто. Находки разложил, практически все вам показывал, кроме вот, вот этой штуки, не знаю, что это такое. И попалась мне э, пуга немецкая безушка. А так, в принципе, все я вам показывал. Три копейки Николаевских, две, по-моему, да, 1903 года, одна 1911. Очень, очень меня тут порадовал, удивил масончик Копеечка. Не ожидал я тут эту монету найти. Огорчил крестик сломанный. Ну, в общем, вот такие вот находки.